потому что только в этом признании правил, таких, какие они есть, то есть, условно говоря, правило — это принять все, что нас окружает. Другими словами, закон природы. И когда я говорю про природу, это не про леса, горы, лужайки, моря и озера. Безусловно, это природа. Но когда я говорю в контексте природы человека или природа творения, природа всего — это буквально все, что нас окружает. Если человек является частью природы, очень неотъемлемой и очень важной частью природы, а человеком, как муравьем, например, создается муравейник, можем ли мы сказать, что рукотворный, лапкотворный муравейник, созданный муравьями, является не природой, потому что он создан лапками муравья?